вы Только знаете маяк о замигал, сервисе? надо ноги делать. Угадайте, где мы в этот раз снимаемся. О, самолет! Он прилетает. Юля. Что у вас происходит? Море. Подождите, ну давайте, в смысле, прямо сейчас, давайте подождем, куда не взлетать. Вот вы знаете, как жарко лежать, блин? Ай. Солнышко, посмотрите, какое хорошее вылезло. Таню позовите. Таню позовите. Таню. Таню зовите. Позовите Таню. Где Таня? Все, ладно,